Алина, покажи твою палку. Das ist eine große Familie, oder? Am Samstag Wochenende. Brille habe ich auch von gekriegt, nichts geliefert gekriegt. Big Family. Ich glaube, einige haben wieder was dagegen, dass ich die filme. Aber ist egal. Слушай, а ты, у тебя сейчас лестница, здесь будет у тебя дырка, понимаешь? На куртке. У тебя очень такой материал, что маленькая искорка отлетит и сразу будет дырка. У меня тоже такая. Вы вообще лучше. Мама, говорит, Ну да, это, конечно, Егор, крутая Алина, идея, смотри, блин, давай. детей собрать у огня. Ja, Не родителей, а детей. Kinder lieben Feuer. Давайте идите гулять. Ой, не надо, Андрей, все. тут горит. Ja, geht mal ein bisschen auseinander. Все, хватит, хватит. Все, Давай сюда палку. все, ушли все. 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 Бросьте все Никто сюда. палки не Смотрите трогает. на фойер, не надо фойер трогать. Егор, клади. Нет, палку не. Kinder lieben Feuer oder Wasser. Und ich liebe Kinder. Na gut. Ich mache später noch ein Video. Gleich, wenn die alle nach Hause gehen, mache ich noch ein Video, fahre ich mein BMX. Westside.